Всем привет! Вы на канале Автозвук.ua, и сегодня мы поговорим о том, как правильно и неправильно бороться с скрипами дверных петель. Если вы смотрите это видео, то наверняка сталкивались с такой проблемой или столкнулись с ней впервые. Ну а если у вас не было такой проблемы, то вполне вероятно, что когда-то она также возникнет. Ни для кого не секрет, что с завода дверные петли и направляющие смазываются специальной смазкой, которая защищает трущиеся детали механизмов от преждевременного износа, ну и, скажем так, обеспечивает плавное и бесшумное закрытие-открытие дверей. Но со временем эта смазка изнашивается, вымывается, иногда ей в этом помогают с помощью аппарата высокого давления, и водитель начинает слышать неприятные скрипы во время открытия и закрытия двери. Это означает, что детали работают на сухую и начался их преждевременный износ. Решение данной проблемы, казалось бы, лежит на поверхности. Петли нужно снова смазать. Кто-то использует для этого силиконовую смазку, кто-то растительное масло, а особо продвинутые водители используют различные густые смазки наподобие силикона, чтобы они дольше держались на механизмах и меньше вымывались. Но используя различные жирные незастывающие смазки, мы неизбежно столкнемся с тем, что к ним начнет прилипать пыль и песок. Эти компоненты будут вместе с смазкой работать как абразив и способствовать преждевременному износу поверхности не хуже, чем работа на сухую. В результате чего уже скоро водитель может услышать новые скрипы, взять очередную порцию солидола, ляпнуть ее на петли, получить новую порцию песка, который будет нарезать себе микроканалы и пробираться все глубже и глубже в механизм. Поэтому для дверных петель, петель капота и петель багажника нужно использовать специальные застывающие смазки, которые после нанесения имеют такую структуру, к которой не прилипают песок, пыль и грязь. Одним из вариантов может быть смазка Wurt HHS Grace. Она имеет очень густую структуру, благодаря чему не вымывается из петель и к ней в минимальном количестве прилипают загрязнения. Смазку можно использовать как превентивную меру, то есть использовать постоянно для предупреждения проблемы, либо для лечения. То есть мы просто встряхиваем баллон и наносим на петли. Также обратите внимание, что добраться до задних петель намного проще при открытии передней двери, так как петля находится на стойке между передним и задним рядом сидений. Конечно, идеальный вариант обработки петель – это их предварительная мойка, например, тем же аппаратом высокого давления, затем просушивание, обработка специальным очистителем, например, тем же Wurt HHS Clean, и затем уже обработка непосредственно смазкой. Но, скажем так, я понимаю, что мало кто из вас будет этим заморачиваться, и поэтому показываю простой народный вариант. Сразу хочется предупредить, что подобного рода смазки не очень дешевые, но их хватает надолго. В принципе, ссылка будет в описании под видео, и вы сможете ознакомиться с ценой. Если же цена вас не устроит, то для смазки петель есть лайфхак. Народные умельцы рекомендуют взять брусок обычного мыла и натереть им всю вот эту поверхность. Мыло неплохо смазывает петли, и оно твердое, поэтому к нему хуже прилипают песок и грязь. Но в отличие от профессиональных смазок, мыло вымывается намного быстрее. На этом, как обычно, все. Если видео было полезным и интересным, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал.